Теперь я понимаю, как был прав седой старик в предгорьях Тибета. Когда, усталый от своих теней и мыслей, я все еще искал ответы. Он медленно заваривал свой чай, помешивая веточкой забвенья. Он тихо считывал мои мгновения. Он чашку старую держал в руке, и взгляд его спокойный, как туман, сквозь время шел и в тишине коснулся сердца моего. Он не открыл законов мироздания, не обещал продлить мой век. Он лишь сказал, что смысл моего познания в том, что у человека есть ответ. Не в книгах, не в звездах, не в тайнах света, а в том, как мы касаемся друг друга, словом, взглядом, теплом души, что лечит нас и раскрывает смысл внутри.